день всім, радий вітати всіх учасників Філанс форуму Це вже наша третя подія, третя конференція, яку ми організовуємо для фрілансерів Львова, Західної України та взагалі в цілком України. Хочу сказати, що це конференція не тільки для фрілансерів, тобто тих одиників, які працюють на Одесі філанс, це також конференція для малих команд до п'яти до ну так, до 20 працівників. Якщо ви є, то вам тут буде цікаво. Якщо ви Більше, там, якщо ви від 20 до 80 працівників, можливо, щось для вас ставсь цікавим, щось вам буде більш розпілкуватися. Ну, але загалом конференція націлена на те, щоб ви, як фрілансери, ви як маленькі компанії, команди, отримали максимум досвіду. Ми стараємося відслідковувати, що відбувається з випускниками наших конференцій протягом року, протягом півроку. Між конференціями нам приємно, що компанії, де працювали 5 людей, виростають до 8-10 до 10 людей, компанії, де працювали 5-6 людей, виростають до 20 фрілансери, які працювали вони дуже, там, ну, за рейтинг 15, починають працювати за рейтинг 25 чи 30 доларів. Не можу сказати, що це особисто тільки наша заслуга, що це після конференції це магічна таблетка. Це, напевно, така якась синергія, бажання самих людей, ну і нашої якоїсь скромної допомоги. Власне, е хочу вам представити Євгена Хвалик, який буде сьогодні читати перший доповідь. доповідь. У нас є по півгодини, півгодини слоти, тобто 20-25 хвилин доповіді, потім можна задати питання, півтори години після того, тобто три доповіді Після того у нас буде кава перерва, де можна якось більше поспілкуватися з кожним спікером, якщо вам часу не вистачає, чи там так, поспілкуватися між собою. Білген вже доволі давно допомагає фрілансерам і аутсорсовим компаніям бути більш успішними, краще продавати, більше продавати, продавати і отримувати кращі проєкти. Ми знаємо, вже роки. два роки напевно. Дуже цікаві навчальні в нього проєкти, тому рекомендую. Спасибо, Спасибо, всем. Здрасте. В этот раз тоже буду говорить на русском языке, к сожалению. Ну, наверное, кто уже знает, я постоянно придумываю отмазку. В этот раз я рассчитывал минут на 40, ну, 30. Вот. И достаточно обширная, как получилась презентация. Ну, если буду где-то... Торопиться, поднимайте руку, останавливайте, ну, чтобы мы максимум все э, успели. А в маркетинге и сейлс а, в IT я больше 10 лет, э, рад этому бесконечно. Знаете, когда есть карма, нужно каждый день вставать и благодарить вселенную за что-то. Вот, в принципе, сейчас, в текущей ситуации, в стране можно каждый день вставать и на балконе благодарить вселенную, чтобы мы работаем в IT. Э, сейчас, э, руковожу компанией Костар, там уже в принципе настроены процессы, там занимаемся маркетингом, различными контент-проектами на западном рынке. А с Анастасией Новиковой мы сделали Next Gen Design, это компания, которая занимается аутсорсинг брокерич, то есть мы помогаем небольшим и средним разработчикам продавать их за рубеж. Но ну, все прекрасно понимают, что в основном небольшие компании, у них основной акцент на, да, и очень часто нет возможности продавать, маркетировать свои услуги. Вот. Ну и для того, чтобы пополнять свой Salesforce, своих маркетологов, мы сделали такую школу. Услуга оказалась востребованной, поэтому ну, вот, открыли ее для всех, и это позволяет нам эффективнее работать в дизайн дизайн то есть как лаборатория, на Nutri-Design что-то тестируем, конформаторы выбрасываем, и наоборот. То есть достаточно такой симбиоз получается, и плюс еще находим какие-то команды, которым... Интересное сотрудничество. Вот. А сейчас у нас э, проходит курс э, продажи на фриланс биржах. Это нон-стоп-проект, э, куда постоянно добрасываются различные материалы по продажам фриланс-биржах. Вот. У ну, нас уже там более 50 выпускников. А есть примеры, когда люди не из ID -за продавали, закрывали проект. Это 5 из 5, То есть человек, которого не было опыта войны, через наш курс они продавали, ну, закрыли, То есть для нас э, зачет это закрыть сделку на финансовой бирже. Вот. И сейчас, в принципе, <coughs> э, одно из самых проблемных ПЗ, которое э, у нас встречается в курсе, э, это создание USP и VP. Э, я про проверяю его лично я, вот. и с этим есть большие проблемы, э, поэтому я думаю, что актуально вот, в принципе, для многих, особенно для небольших компаний. Ну, э, я потом расскажу, почему, сейчас расскажу, почему это важно. На самом деле, когда я э, тоже э, начинал свой путь как маркетолог, потом как руководитель создать отдела большой компании, у нас были разные описания на сайте, как мы сейчас это называем лучший. То есть там cutting-edge Technology, Famous Company, Super Professionals, ну, вот этот вот э, запакованный бред, который никому не интересно. Я тоже такие описания писал и думал, что это так и надо. И после этого у меня остался комплекс, я не люблю вот, э, вот эти описания. Вот. Э, с течением времени я понял, что это все неправильно. На самом деле писать прикольное описание это классно. Э, это выносит мозг. Вот. Э, всем при том. Э, вот буквально недавно будет пример компании. Мы задали вопрос владельцам, чем вы уникальны. Они повисли где-то на день думать, чем они уникальны, так и не придумали. мы придумать чем они уникальны. На самом деле уникальность, в принципе, есть у всех. Главное, какой-то опыт взаимодействия с заказчиком. Да? Остальное нужно просто рефлексировать и думать. Вот. вот здесь примерно какой-то процесс. Почему актуально? Потому что количество видов на французских биржах растет, растет, растет. Пишут ерунду в основном очень мало. У нас есть исследования, мы никаких не публикуем. Мы со стороны заказчика исследуем различные там как индусы пишут, как пакистанцы пишут, как наши пишут, вот. Там до смешного доходит, но, если вы знаете, часто для того, чтобы, ну, в описании проекта указывают, там, первым делом напишите слово, например, там, кактус, да, чтобы вы прочитали У нас было до того, что, кто-то писал, там, «Дир кактус. Конкуренция по цене. На фриланс биржах известно, почему их не любят. Демпинг и тому подобное. У нас есть свое. Мнение, да, там это не идеальный канал продаж, но он хорош для того, чтобы поддерживать штаны. И в принципе, многие компании, допустим, сухариками, э, очень успешно поднялись там, до 50-60 человек просто на фриланс биржах и до сих пор нам присылают на обучение людей, которые э, выгребают проекты на филанс бирже. Вот, э, USP позволяет вам не конкурировать по цене, уходить от этого. Это одна из таких стратегических задач. А, активные продаж. Дальше, если вы захотите развиваться, допустим, там, в активных продажах, на конференциях, на звонках, cold email, а, также вот эти вот point VP, USP очень полезны, потому что позволяют обрабатывать возражения, позволяют показывать свою уникальность и в том числе работать с, с, с возражениями, с какими-то разговорами. А, как я говорил, это одно из самых проблемных ГЗ у нас в курсе. И стратегии. Очень часто, когда вы начинаете что-то придумывать уникальное, чего-то не хватает в компании, да, и вы тем самым можете корректировать стратегию развития компании. Но в данном случае мы ну, в некоторых ситуациях иногда даже предлагаем компаниям, что а, не хотите ли вы сделать вот тут вот чуть-чуть, что-то -чуть, чуть изменить, и у вас уже будет очень сильная уникальность. Вот. То есть вы можете уже навязывать какую-то стратегию, потому что очень часто владельцы ну, сконцентрированы в небольших компании именно просто на девелоперах. Да. Так, ну что, поехали. <coughs> уникальное торговое предложение. У кого оно выглядит сформированное? Отлично, один человек, два, три, четыре, супер, пять. Ну, нормально. Можно, можно показать. будет Интересно. Так, ну что такое уникальное торговое предложение? То есть <coughs> какая-то вещь, которая нас отличает в чем-то мы уникальны и тому подобное. Ну, то есть ну, маркетинговая вот, формулировка, которая не очень интересна. На самом деле, у нас э, мы э, когда... Только заняться этой темой, очень много, я до сих пор смотрю, различных подходов к формированию э, этой идеи. Э, я полез в классику, искал чего-то там Котлеров, Шмотлеров, ну то есть вот это вот... Э, маркетинговый будущий, ну то есть маркетинг, как говорят, не наука, но, в принципе, на самом деле, так оно и есть. Э, какие-то размытые формулировки, как это разрабатывать, какие-то консалты берут большие, большие деньги за это, там что-то там меряют, как-то там замигают. Ну, то есть мне, не очень понятно. <связь> наш формат архивистика, то есть фича, да, то что вы делаете хорошо. И что это дает клиенту? Это да, обязательная вещь. что это дает клиенту? Понятно, да, выгода. <связь> очень часто, как вы говорите, там, мы делаем, ну, например, там, э -э сайт наш поддерживает, допустим, э mobile Да? Что это дает клиенту, не всегда понятно. Иногда проще и лучше задумать за клиента, сказать, что вы будете, например, развитие мобильного рынка, скоро будет десктоп, и у вас будет в мобильном версии будет очень все замечательно. То есть нужно как истинный маркетолог додумывать до клиента, то есть, грубо говоря, продолжать ему фрейм мыслей. Примеры. Плохо буду выборочно читать, потом будет презентация, сможете более детально ознакомиться. Смотрите, вот за три года опыта мы, мы э, просили перенести дедлайн всего три раза. Это 1,6% от общего количества наших работ. Да, как фича. Хорошая такая, ну да, интересно, уже задуматься. Шансы, что мы сдадим ваш проект в срок 98 за 4 а В чем особенность? <coughs> Хорошо, когда уникальное предложение является стопером для клиента, то есть он бац и задумался, уже вникать. Хуже, когда, когда человек читает ваше Такое предложение описания компании. Он просто прочитал и забыл, пошел дальше. Ну вот, ничего не осталось. Мы говорим, ну вот я еще прочитаю какую нибудь Наш опыт масштабирования e проектов 20 тысяч человек часов. 20 584 человека часов. И выгода. Мы в любом случае найдем, как обеспечить большую продуктивность вашего предложения, в зависимости от того языка программирования. Ну, чуть-чуть запаковано, но здесь основной акцент на цифрах. Сейчас я расскажу про антипримеры, это вот э, э, наши студенты. На самом деле, у нас, ну как бы в принципе, так все будут писать из нашего опыта. Единицы пишут очень мало, очень мало людей, но сразу схватывают то, что мы от них хотим. Мы разработали сотни проектов больше, чем 20 странах от разных там, в том числе из Европы и Америки. Ну и чего? Все так делают. У всех ну, там еще ошибка, ну, там, 100-200, какая разница, что-то для клиенты, непонятно. Дальше. Никаких фейлов с ревизами, около 8 лет на рынке, все время никто не потерял свои деньги. Ну, окей. Ну, во-первых, очень смело, во-вторых, опять же, ну, прочитал и ну, пошел дальше. На самом деле, тут можно переделать, передумать и сделать немножко лучше. Мы сделаем ваш сайт iCatching, мультифункциональным, который будет легко пользоваться. Все за очень короткий период времени. <coughs> То есть все такое запакованное в, не понятиях NLP, если вы знаете, есть такое понятие, как комплексный эквивалент и номинализация. Вот нужно в вот, описании компании уходить из, от этих определение. То есть, когда вы берете коробку, засунутую кучу мыслей, а далее клиент он сам его распаковывает. хочешь, распаковывай, хочешь. Каждый, каждый, что захотел, то и подумал. Так, ну, дальше я тоже не буду читать, потом, потом, потом уже что достаточно -то много. Так, требования QSP. А, мое любимое выражение – царапать мозг клиенту. То есть, вот то, что я говорил, что клиент должен чуть зависнуть, должен чуть задуматься. А, необычно его должно как бы, порвать шаблон, потому что пишут трэш, булочный такой, запакованный, все. Абстракция против конкретики. Ну, э, если копирайтеров там какие-то послушаете, все кричат, делайте конкретно. Конкретику. Всегда в каждом предложении делайте конкретику. Количество часов, количество проектов. Не пишите более 200, пишите 234 проекта на такую-то дату. Каждые полгода будете обновлять, ничего страшного не случится. Используем максимум цифр. Глаза, если вы знаете, останавливается на цифрах и на различных аббревиатурах. Например, там технологии, там пички, да, либо там еще какие-то вещи. То есть, когда там, мы используем цифры, проценты, тут про, про, то есть, это достаточно сложно читать, но человек фокусирует взгляд на конкретики. Позитивная формулировка обязательно, и уникальность. Про уникальность чуть больше. В чем уникальность может быть? Какая Уникальные, значит, люди, люди, то есть какие у нас люди, какие там девелоперы, разработчики, есть уникальные ребята, интересно, можно пройти красиво запаковывать. Процессы, тоже можно говорить очень долго, относительно проблемная вещь, результат, знания, навыки наработки. То есть, ну, результат, чтобы мы достигли знаний, это какие-то мы, например, в на финансовой сфере обладаем знаниями, навыки, это чего-то там мы такого умеем, ну, я не знаю. <связать> парное программирование, к примеру, да? на хорошем уровне и а, наработки какие-то свои там CMS ки библиотеки и тому подобное. А, вопросы а, очень важно задавать вопросы команде, да, то есть которой вы работаете или сами себе рефлексировать. А, вот список там вопросов: какие есть известные клиенты, чем гордитесь, сколько проектов и максимум максимум вот как раз как э, следователь задавать, задавать, добивать. Он говорит, не знаю, ну подожди, ну давай подумаем. Все-таки в чем вы уникальны, да? А что вы делали такого? вот чем ты гордишься? Ну, однозначно, что кто-то если до какого-то уровня дошел, он чем-то чуть-чуть гордится. Вот туда нужно копать. Грубо говоря, следственная работа, там адвокат, последователь как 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 можно лучше подобрать аналогию. Подобный наш компания Менцов, ребята, что делают? тоже, в принципе, молодцы. UI Design, Mobile Application и Backend PHP. Ну, в принципе, относительно инженерии, то, что делают большинство. Есть симпатичное портфолио, молодцы оформили. Так, да. а, на чем мы решили сконцентрироваться в USP? Значит, USP, <coughs> значит, пошли уже а, рабочие процессы, они а, а, такие, скажем так, мысли будут встречаться и русский вариант, и английский, ну, для того, чтобы не остановить поток, да, поточное сознание. А, обозначить секси дизайн. Что такое такой дизайн, который ну, прикольный. Да? У них, в принципе, есть такие работы, небольшие. Дизайнеры интерфейсов не просто креативные творцы, инженеры, а строители пользовательского комфорта. То есть было предложение уводить клиента в сторону UX, полноценного UX, полноценного отрасли юзабилити. Ваши пользователи будут тратить гораздо больше времени только за счет 5 из 54 наших ноу-хау юзер engagement и мы внедряем в сознание еще такую штуку, как user engagement. То есть, ну, если вы знаете, там, допустим, в мобильных приложениях есть проблемы не, не создания, не раскручивания миллион доунлодов, а чтобы потом пользователь заставить обратно туда зайти. Вот. И, в принципе, вокруг этого начинаем дальше большинство вещей строить. Тотальный UX. То есть, ну, здесь вот программист, тестеры обязаны все знать наши основные UX работки Что это дает клиенту? Это позволяет оценивать уровень потенциальной увлеченности пользователя на каждом шаге разработки, в том числе не дать об теста на русском языке это звучит немножко, конечно, так вот громоздко, на английском будет проще. Писал на русском для того, чтобы, ну, некоторым нужно потом что то переводить, вот, поэтому вот так. Э -э, нативная разработка. Э -э, никаких фомбеков. Вот здесь вот э -э, мы используем негативную формулировку. Э -э, если вы используете негативную формулировку, то только вот сильные нужно использовать в начале каких-то э -э, да, чтобы сразу продемонстрировать что-то. Нет, мы этим не занимаемся. Только нативная разработка. Вы получаете приложение, которое потенциально может использовать практически все документированные возможности разработчиков iOS и Android. Здесь <coughs> можно докручивать, э, как бы не нужно ждать, искать дополнительных библиотек, родные запросы при использовании железа, системной функции. То есть, когда мы делаем нативное, мы можем <coughs> рассчитывать на то, что вся документация от Android и iOS мы можем использовать. И, э, в фонд веков там немножко будет сложнее. Это нужно донести заказчику. На самом деле мы можем быть все равно, да? но каждый заказчик думает, что в uh, идеале он будет развивать этот проект дальше. Поэтому нужно как-то масштабировать. На этом стоит и играть. Так, экспертиза. <coughs> ну, для того, чтобы показать, что у нас есть какая-то экспертиза, хорошо понимаем следующие домены. Перечисляем их, <coughs> обозначаем, сколько это всего там. 205 проектов и 2000 человек часов на 24 марта 2015 года. <coughs> С помощью, и что это дает клиенты? <laughs> С помощью этих знаний мы поможем вам создать любое мобильное приложение на очень высоком уровне. То это показывает, что мы такие умные, что ваше приложение для нас два пальца. А, баги. Вот это недавно я получается, как старт. Мы еще разрабатываем, заказываем различные проекты у наших, в основном капель, Заказываем разработчиков. <laughs> это вот моя боль как заказчика. Мы всегда очень тщательно тестируем приложение, согласно заранее утвержденным тест-кейсам. Если вы найдете более 10 баллов в финальном релизе, мы готовы предоставить 10% кэшбэка проекту. В чем идея? Заказчик, который опытный, он знает, что он будет тестером на этом проекте. Это очень печально, особенно в небольших компаниях. И если вы головную боль заранее снимаете, это уже вам плюс большой. Поэтому вы как хим можете использовать. Так, наш формат... Так, тут ошибочка. Не USP, а DP. Value Proposition. Что такое, что такое Value Proposition? Предложение ценности. Это вещь, опять же, в классике она по-разному там трактуется. Основная, основная, идея в чем заключается? То есть если мы все делаем мобильную разработку, например, там, Mobile Application Development, то я делаю, вы делаете, ну ничем особо не отличаемся. Да? Наша задача как-то запаковать нашу услугу и говорит, что мы не только мобайл, на самом деле мы делаем не мобайл, как все любят говорить, мы делаем продающие приложения, приложения которые позволяют продавать, сайты которые позволяют продавать. Сайты тоже получит. Почему? То говорят, мы делаем сайты, часто пишут, мы делаем сайты, которые увеличат вам прибыль. То есть как вы можете своим девелопом наполнять на прибыль. В чем идея? То есть я здесь делаю сайт, а вот здесь вот прибыль. Слишком далеко. То есть вы не простроили этот мостик. Вы не можете влиять на самом деле на прибыль. Ну, можете, но вы тогда должны этот мостик простраивать, показывать клиенту. Мы рекомендуем, что вот я делаю сайт, и вот здесь вот что-то смежное сделаю, взять, да? То есть мы делаем сайты, у которых будет, к там, загрузка меньше трех секунд. А что это дает клиент? Все, все знают там про да, такие вот, типа инопланетяне, которые там что-то делают, там что-то получается. И заказчики тоже знают, что SEO что такое. У, -у, у И говорим, что, допустим, 3 секунды это штучка, которая вам позволит классно быть в Google поиске, то есть не получать никаких там санкций, то есть пользователи будут оставаться на вашем сайте, там есть еще статистика, что более там 40% уходит э, с сайта, если он больше 3 секунд загружается, но потом. То есть мы берем то, что рядом, а что, что, что создаем, то, что, можем влиять. Да, потом это может влиять как-то на прибыль. Поэтому не нужно далеко идти и шагать туда брать. Вот, эта вот запаковка, как мы мы создаем сайты, которые очень быстро действуют, менее 3 секунд уже, уже VP. Это может трактоваться, кстати, по некоторым учебникам, как ESP, VP, но э, вот наш формат Value Proposition. То есть мы говорим, мы делаем какой-то attention grabber, то есть привлекаем внимание, формируем э, само Value Proposition, перечисляем наш ESP для того, чтобы добить клиента, и бустер. Бустер тоже типа call to action. Так, вот здесь вот, э, так как у нас времени уже не так и много, ну, потом посмотрите, это э, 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 миграция мыслей, как, э, как мы э, приходим к нашему пропозицию. Э, мы хотим э, чуть больше, чем просто разработка iPhone Android. Потом ваше мобильное приложение разработано будет иметь больше engagement rate, чем наша деятельность по разработке мобильных приложений направлена на повышение engagement rate. То есть при разные формулировки начинаем оттесывать, насколько они э, ну, звучат, насколько они э, логично выстроены и подобное. А, так, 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 давайте вам финальный. Вот финальный. Почему? То есть, в принципе, тоже можно докручивать, но уже с чем-то можно работать. Значит, выбрать iPhone и uh, attention grader, да, то есть привлекаем внимание. Выбрать iPhone и Android разработчик. Сейчас это основная задача. А что дальше? А дальше сражение за engagement rate. Как заставить пользователя вернуться в приложение? Дарвинцов, вы фанаты engagement rate айфон, Android приложение, которое мы разрабатываем для вас, имеет более высокий коэффициент вовлечения. Да, то есть это, в принципе, уже Value Proposition. Дальше мы начинаем забивать нашим USP. Особенность USP, если вы хотите сделать сразу VP, то есть Value Proposition, выстраивать USP, который будет помогать вашему Value Proposition, да, VP. Дальше мы этот Engagement Rate как бы довешиваем различными аргументами. То есть то, что вы видели, что наши дизайнеры, графисты не просто креативные творцы, а строители пользовательского комфорта. Так, а потом программисты и тестеры или растаяльщики все обязаны знать наши UX наработки, никаких iphone хорошо понимаем следующие домены. Ну и бустер. Бустер это задача бустера легко, ненапряжно позволить клиенту с вами вступить в коммуникацию, не продать. Не прислать там какой-то там может быть, запрос, просто хотя бы начать общаться. Там. Бесплатная консультация, э, там, бесплатно там, чего-то там, что вам не сильно сложно сделать, и ему легко сделать. Да? То есть не просите человека прислать РФ, потому что RP может быть не сформировано или еще чего. Э, ну тут еще такой вот есть чуть-чуть э, попытка выйти на осмысление заказчика, потому что это просто мы понимаем, что это просто слова, но каждое утверждение мы можем подтвердить. То есть как бы, можем подтвердить. То есть если хотите, то есть можете спросить, можем подтвердить. Или гораздо проще нас проверить. Бустер начинается. Да? Вы первое, по пунктам, да, очень простые, четкие слова. Вы присылаете свою идею или скетч, скетч приложения. Второе, в течение двух дней вы получаете оценку разработки бесплатно. детально проработку минимум трех юзер-интерфейсов бесплатно. Вот. Это есть надежда на то, что заказчику это будет интересно. Что дальше? Если, допустим, вы работаете, работаете и сталкиваетесь все-таки с какой-то тяжелой штукой непонимания, да, либо сами зашли в тупик. либо пойти чуть-чуть еще дальше. Во-первых, нужно сделать все интеракционно. Не получилось, зачеркнули, все по-новому поехали. Кто знает такую матрицу МакКинзи и там, матрица Boston Consulting Group? Есть. Раз, два, три, четыре. Окей. Ну, мы и тоже и решили заморочиться, мы придумали матрицы конформат. <сху> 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 поиск поиск уникальности для разработки USP На самом деле я никто такой не скачал. <сху> в принципе, можете начинать исследование на своей компании, вот с такой вот матрицы. Прошлое, настоящее, будущее. Дальше вот те уникальности, которые у нас могут быть. Шняшки в конце, это, ну то, что не ни вошло никуда. То есть, мы знаю, какой-то там... Все, все, что хотите туда писать. Да, да. Мы классно пьем пиво да, на время, если что такое. То есть, это тоже может работать хорошо. Стать. Допустим, там, заказчики любят там, виски. Мы вообще фанаты виски, у нас там знаю, коллекция какая-то. Вот. И по каждому в прошлом, какие там, допустим, в прошлом у вас был опыт. Классный. допустим, мы работали там, не знаю, сама с что, -то, что -то, -то. Это уже уникальность. Да, на основе этой уникальности можно что-то простой, какой-то USP, либо VP. То есть мы работали с Amazon, то есть вы можете представить, насколько мы можем соответствовать процессам такой компании. То есть для вас вообще сказочная находка. Вот. Настоящее, то, что у нас сейчас происходит круто, круто допустим, у нас разрабатывается проект очень большой, очень долго длится. Вот. Это показывает то, что мы можем выстраивать долгосрочные отношения, э, не нужно там, переживать, что мы там, денемся, мы не студенты, э, которые там заболеют на и, и тому подобное. И будущее, то, то, к чему мы идем. То есть, ну, поняли, что это вот во всех чей-то может что-то добавлять. И будущее, куда мы идем. А, к примеру, там, мы хотим собрать там, на, работу, да? мы хотим собрать там, супер библиотеки, разрабатывать, разрабатываем, хотим собрать супер библиотеки, которые там, позволят там, то там, очень быстро процессить или очень быстро масштабировать там, или взаимодействовать с лаудой. Вот, в какой-то нише. Вот. И это тоже показывает вас как с какой-то там крутой стороны, чтобы не просто компания по интересам. Вот. Ну, в принципе, все. Если будут вопросы, быстро, ну, уложился. Пишите, спрашивайте. У нас 15 по 1 мая будет проходить тоже моя конференция бесплатная. Все посвящено Sales маркетинг, конформатор.пор. Вот, поэтому welcome, просим, будут 30 докладов где-то. Будут про IT, услуги и продукты, будут про стартапы. В стартапах мы не будем рассказывать про какие-то там технические корабли, мы будем говорить только про продажи и Вот. Ну все, спасибо за внимание. Вот он use case, там, где вот, estimate высылают заказчикам, он на реальный, то есть, или теле... Ну, в смысле, там где-то на каком-то сайте такое есть? Use case, да, когда вы за два дня бесплатно высылаете estimate. Или это просто как бы ну, пример? А, ну, есть, да, мы, ну, мы, в принципе, стараемся, допустим, когда работаем с какими-то компаниями, ну, сутки, двое, двое суток стараться вкладываться в Опять же, это просто call to action, то есть вы просто Подогреваете заказчика, чтобы выйти с, с ним на диалог или да. вы, типа, реальные какие-то, просто, а, скорее всего, он засубмитит какую-то ерунду туда в качестве спецификации, типа, я хочу, там, Facebook второй, типа. да, и да. На, на основе этого да. что, сделаете эстимейты? Вы же а, знаете, эстимейт, эстимейт, то Вот проблема в том, что не нужно делать иногда детальные мега а, но ну, есть, ну, есть разные подходы, допустим, можно один указать. Можно сказать, что вот этот кусок мы сделаем за, за это время. Здесь, если вы дальше там, э, вот это нужно там, нам прорисовать. Если у вас есть еще такой день, два, три, и вам интересно, мы продолжим это. Ну понятно, это призыв к диалогу. Да, да. Еще одно питание. что нет, в кулуарах. Спасибо.